Привет, меня зовут Женя Смайл, сегодня мы с вами поговорим о таком как, как вам сказать, о таком как вот косметика и разные всякие такие фигнюшки. начнем с духов, это вот такие духи, флора Байгучи. я их обожаю, чем, потому что мне кажется только такими могут душиться девчонки, и ни у кого из моих пару таких нет. Все душатся там чем-нибудь. Вот это Флора Бай Гуччи. Гуччи перевозит это... Да. Лак. Я обожаю этот лак. Мой любимый лак. Вот этот. Да. Что есть вот такое? Да что вот мой моя любимая для глаз. Я обожаю этот тон, Моя саматка. Мои заколочки. Я вам так рассказываю по мелочи. И можно сказать, я вам сейчас буду только по мелочи рассказывать. Так прям вообще самое мелкое. Что интересно всем. Напишите, пожалуйста, в комментариях вон там, что к Новому году вы готовитесь. А, сразу говорю, подписываемся на мой канал, делаем так, Если на канал. Такие сережечки. Да. Вот что-то еще. еще вам хотела показать, ну, может быть, маленький такой анонсик это лучше показывать вам вот так вот отсюда что немного вот вот да вот так вот ну вот немного чехолка и если вы хотите как вы будете на Новый год? Я буду в этой шляпе. И не на кепке буду на Новый год, но я я буду... как я буду на Новый год? Я хочу быть, знаете как? Я хочу быть и в этом платье, как я была. Ну вообще я хочу в своем платье быть и в этой шляпе и в очках. Да, пожалуйста, напишите мне, как вы будете на Новый год. Где вы будете строить на Новый год? Да. Ну, ну вот и все. С вами была Женя Смайл. Всем пока. Я вас очень люблю. И могу сказать одно. Когда будет Новый год, я не буду снимать видео. А хотя, я забыла вам сказать, Новый год я сниму видео. Вот так вот. Да. У меня будут друзья, и мы с ним... уже видео какие-нибудь выложим. Я выложу сразу. Да. Что еще? Ну, я даже не знаю, что еще, но как бы вот. Можно сказать, все. Больше не знаю. Да. Я вас очень люблю и... Пишите мне. Пока.